Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Как часто в вашей жизни возникали обстоятельства, которые вы не в силах были изменить? Как вы реагировали на эти ситуации, которые не поддавались вашему влиянию? Сколько сил и энергии уходило у вас на то, что изменить вам было не по силам? Наверняка вы не один раз попадали в пробки на дорогах или опаздывали на поезд, злились на нерасторопных продавцов и упрямых супругов. Но все это уходило в море вашей энергии. Но все было попусту. Золотое правило: если не можешь изменить ситуацию, изменись сам, иногда не действовало и не помогало. Как же научиться принимать то, с чем мы не согласны? Как принять обстоятельства такими, какие они есть? Принять значит допустить, что что-то может пойти не так, как мы привыкли, как запланировали, не так, как нам хочется. Принять значит понять: я не сопротивляюсь тому, что случилось. Я просто иду дальше. Это сложно сделать. Мы более привыкли к сопротивлению, к негативному отношению к событиям. Мы привыкли сопротивляться всему, что идет не по-нашему. Но парадоксально получается поведение. Мы тратим свою энергию на то, что изменить уже нельзя. У марафонцев есть высказывание: боль неизбежна, страдание – твой личный выбор. Когда человек бежит марафон, ноги болят, и это неизбежно. Можно сопротивляться, но тогда внимание будет направлено на боль. Внутренне человек будет бороться с ней, расходуя при этом свою энергию. В результате боль не только не утихнет, но к ней добавится еще и страдание. Велик шанс, что в этом случае марафонец не дойдет до цели. Но есть и другой выбор: принять боль как данность, думать о цели или во время марафона смотреть по сторонам, знакомясь с новым городом и людьми. В 1952 году Алан Бомбар, французский врач и путешественник, стал первым человеком, который в одиночестве пересек Атлантический океан на надувной резиновой лодке. Позже он заявил: жертвы легендарных кораблекрушений, погибшие преждевременно. Я знаю, вас убило не море, вас убил не голод, вас убила не жажда. Раскачиваясь на волнах под жалобные крики чаек, вы умерли от страха. Своим примером он доказал, что человек в состоянии перенести одиночное трансокеанское плавание в шлюпке с минимальным запасом еды. Причина в том, что люди, попав в кораблекрушение, не принимали условия, в которых оказались. Они внутренне им сопротивлялись, и организм выжигал себя паникой и страхом. Сегодня, когда нас как никогда окружают обстоятельства, которые мы не в силах изменить, важно понимать, что, сопротивляясь, мы растрачиваем себя попусту. Что, приняв настоящую ситуацию сейчас, для кого-то потери дома, переезда в новый город, иной работы, другого окружения, мы не проявляем свою слабость, мы просто не зацикливаемся на своих ожиданиях от жизни. Мы принимаем и идем дальше своим путем, делая все, что от нас зависит в новой жизни. Я желаю нам всем научиться обращать внимание на то, что происходит здесь и сейчас, и понимать, как использовать нынешнюю ситуацию для достижения своей цели. Удачи вам и терпения! Будьте счастливы сегодня и всегда!